ready to go out, but then I thought, man, what's the point? Здравствуйте, мои дорогие друзья! Я рада приветствовать вас на своем канале в рубрике «Народные рецепты». Сегодня поговорим о такой проблеме, как затяжной кашель, как у детей, так и у взрослых. Я вам покажу рецепт, которым пользуется моя семья на протяжении многих лет. Я лечила своих ребятишек этим рецептом. Для этого нам понадобится 200 грамм молока, немножко свиного сала, сушеная трава, здесь у меня мята и сушеная малина, и чайная ложка меда. Вот, смотрите, я поставила мантоварку на огонь. Вот, здесь, там внутри у меня водичка, здесь вот первая решетка. Для этого нам понадобится вот какая-то вот такая посуда, можно железную, чтобы она вот так у вас встала. Наш отвар будет выпариваться вот на водяной бане. Итак, приступим. Я вам показываю всего лишь на 200 граммах. Если вам надо будет больше, то, естественно, вы будете брать больше. Вот, 200 грамм молока мы выливаем в нашу посудину. Сюда засыпаем столовую ложку наших сухих трав. Набираем столовую ложку сухой мяты. Вот я вам показала, что здесь у меня присутствует малинка, но не будем ее выбирать. У меня есть отдельно сушеная малина. Мы положим буквально вот, посмотрите, ну вот немножко. Сейчас эти лепестки нам ни к чему. Вот столько малинки. И пока на этом все. Мы поставим ее сейчас на водяную баню. Размешаем, то есть на 200 грамм молока столовая ложка мяты. Если у вас сухой малины нету, ничего страшного, ничего не надо. Вот пока вот так. Сейчас ждем, пока она прогреется, и добавим немножко сала. А пока ждем, пока она будет прогреваться. Вот, дорогие друзья мои, молоко у нас прогрелось. И теперь мы ложим свиного жира. Видите, этот свиной жир, свиное сало, оно не соленое, свежее. Вот сейчас мы отрежем кусочек, я вам покажу, сколько на 200 грамм молока. Можно и внутреннего сала. Вот посмотрите. Вот такой кубик небольшой на 200 грамм молока. Все, мы ложим его в молоко. И теперь смотрите, наша задача, чтобы на водяной бане вся вот эта наша смесь выпарилась ровно на 50%, то есть наполовину. И вот тогда наше питье будет готово. Я вам показываю на 200 грамм. Если вам нужно на литр, на 2, на пол-литра, это вы уже рассчитаете. Вот. Все. Теперь мы закрываем. У нас вода закипела. Мы маленечко огонь убавим до среднего. И теперь она у нас будет кипеть, выпариваться до половины. Ну вот, друзья мои, как мы видим, половина у нас практически улетучилась. Может, чуть больше осталось, это не важно. Прошло где-то минут 40-50. Вот. Молоко такое стало желтоватого цвета. Все, теперь мы его будем процеживать. Соблюдаем технику безопасности. Все процеживаем или через сито, или через марлю, сложенное в 2-3 слоя.
Теперь переливаем его в стаканчик. И туда, пока оно горячее, ложим вот ложечку меда. Перемешиваем, пока мед у нас растает. Кто-то ложит бараний жир. Ну, у нас в деревне не было никаких баранов, у нас были свиньи. И всю жизнь пользовались внутренним салом. Вот, с внутреннего это. Если нет внутреннего сала, можно обыкновенный кусочек обыкновенного сала. Лишь бы оно не было свежее и не соленое. Вот столько у нас получилось питья. Вот это молочко нужно пить только в теплом виде. Не в горячем, не в холодном, в тепленьком. Если оно будет такое на вкус, такое жирноватое, сладкое от меда, оно не противное, сало не будет чувствоваться. То есть можно и давать и ребенку, но и взрослым, конечно. Это очень хорошее средство от такого, знаете, застарелого кашля. У вас начнет очень быстро все отходить мокрота. Ну все, дорогие друзья, не болейте. Была рада, если вам чем-то помогла. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии, нажимайте на колокольчик. Всем пока, здоровья вам!